Слышите звук? Блин, до подъезда так иду. Смотри, ступенек нету. Это за 15 секунд случилось. Вот это, понимаю, вьюга пурга началась. Моя стихия. Алмазная стружка. Motherfucker shit. Дверь в подъезд не могу открыть. Хруст какой. Чё, снег не настоящий? Ну-ка дай потрогаю. О, правда, в руках не тает. Сука. Тает.